Два із нашими співвітчизниками на борту призумлився у вівторок ввечері у московському аеропорту Дамадідова разом з українцями. І 62 доправив до Москви із сирійського міста Латакія громадян Росії, Молдови та Сирії загалом близько 80 людей, переважно жінок та дітей. Нові сутички у Єгипті щонайменше семеро людей постраждали під час бійки студентів із поліцією. На вулиці знову вийшли сотні протестувальників. Побилися кількасот студентів і правоохоронці. Сутички сталися на території студмістечка Загазігу в університеті, де свого часу навчався повалений президент Мурсі. Президентські вибори в Азербайджані за посаду голови держави змагаються 10 кандидатів. Однак політичні аналітики вважають, що найбільше шансів на перемогу у нинішнього президента Ільхама Алієва. Серед претендентів на посаду голови держави два історика, два сходознавця, два юриста, філософ, лікар, біолог та судмедексперт. Що прищі сняться тобі в кошмарному сні? Прокинся. Зинерит – Лікарський препарат для лікування прищів. Зинерит – чиста шкіра, гарний вид. Шукайте в аптеках міста. Болить горло. Спробуйте хепі лор. Спрей від болю в горлі. Лор має потрійну дію: антибактеріальну, протизапальну та знеболюючу. Хепі лор потрійна допомога при болі в горлі. Снікер заряджає потужною силою шоколаду. арахісу, ноги та карамелі. Не гальмуй снікерсуй. Катаракта – найбільш поширене захворювання у літніх людей, але катаракта – не вирок, Позбавитись від катаракти та повернути здатність бачити можливо з 9 вересня в клініці Ексімер. Лікування катаракти за доступною ціною. Вартість операції знижена на тисячу гривень. Клініка Ексімер. Печінка це унікальний природний фільтр, який з часом забруднюється. Тоді ви страждаєте від болю та важкості, гіркоти у роті, млявості та безсоння. Антраль сприяє очищенню печінки від токсинів і повертає їй здоров'я. Антраль, тому що вам потрібна здорова печінка. Зустрічайте сучасні технології в кожному підгузку у Хепі. Еластичний матеріал замість латексу. Відбілювання без хлору, екстракт зеленого чаю. Америки представляє інформаційну програму Час Тайм. Видивитись програму Української служби голосу Америки. «Час». Чаунікальний погляд з Вашингтона на події у США, світі та Україні. І теперішній президент Барак Обама. Останні новини американської політики та економіки. Україна аналіз українсько-американських відносин щодня на п'ятому каналі о 21.40. це проект п'ятий елемент про хронічні захворювання. В першу чергу будемо говорити сьогодні. Чи, врешті-решт, можливо їх подолати? Приєднуйтесь. Олег Дідевич, директор клініки терапії доктора Дідевича. У 1993 році закінчив Київський медичний інститут імені Богомольця за фахом лікувальна справа. З 1993 по 1996 роки працював у відділенні реанімації лікарні швидкої допомоги. У 1996-97 роках у відділенні інтенсивної терапії Київського міського онкологічного центру у 1997 році заснував власну клініку сучасної терапії. Олег Володимирович, сьогодні гість на Здравствуйте, раді вітати. Сьогодні, справді, переважно про хронические захворювання говоримо з вами, адже ваша клініка уже впродовж Великого проміжку часу займається в першу чергу конкретно хронічними захворюваннями, а вони так активно війшли в наше життя, що вже кожен пересічний громадянин вже розуміє взагалі, що таке хронічне захворювання, що воно може протікати, як що воно може загострюватись, Це все знають. Але е, врешті-решт, не всім відомо, що хронічні захворювання можна вилікувати, і ви про це завжди в нас в ефірі стверджуєте. Е, велика кількість їх існує на сьогодні. На всіх зупинятися у нас, звісно, не вистачить часу. Сьогодні зупинимось так більш конкретно на органах травлення. Що у пересічних громадян з органами травлення на сьогодні? Що, з якими скаргами до вас приходять? В першу чергу, це ну, обострення хронічних розпалітельних процесів в органах піщевення, тобто чаще всего болевые симптоми в піджелудочній желудке. В області печени, в той правому подребері, обострення там, того желчного пузыря, холецистита хронического, дисбіози, дисбактеріози, такие ну, це такі от основні частые жалоби на органи пищеварения, з якими люди приходять ко мне в клініку. Угу. А, з якими порушеннями конкретно в цих органах, в першу чергу, з які скарги? Ну, если говорить о поджелудочной железе, допустим, то есть хронический панкреатит – это очень распространенное заболевание, и, к сожалению, оно молодеет. То есть оно уже характерно не только для э, лиц зрелого возраста, но уже и для молодежи, и даже для деток. Угу. Вот это одно из самых частых обращений, с которыми приходят пациенты в мою клинику. Поэтому, если говорить о симптомах, которые характерны для хронического воспалительного процесса в поджелудочной железе, то я их перечислю. В первую очередь это боли в левом подреберье под левым ребром в ответ на прием пищи либо самостоятельно. Дальше боли в эпигастре, то есть в области желудка. Многие путают и думают, что это гастрит, то есть воспаление желудка, но очень часто может воспаляться Головка поджелудочной железы, а она находится как раз в области желудка, и поэтому люди путают, думают, что болит желудок, на самом деле это поджелудочная железа. Очень часто это происходит, когда еще есть сопутствующая патология, такая как дискинезия желчного пузыря, либо воспалительный процесс в желчевой делительной системе. Почему? Потому что желчный пузырь имеет общий проток с поджелудочной, поэтому если застой желчи, может идти резкий выброс, и желчь попадать в поджелудочную, именно в головку, вызывая реактивный так называемый панкреатит. Поэтому и диагноз очень часто существует такой, как хронический холецистопанкреатит. Потому что именно воспаление поджелудочной железы, оно чаще всего не возникает само по себе. То есть поджелудочная, она взаимосвязана с многими органами, в частности, ее здоровье зависит от той же печени желчного, как я уже сказал, желудка двенадцатиперстной и так далее. Поэтому либо инфекция в той же желчевыделительной системе, которая вызывает воспаление, может попадать в поджелудочную, либо же в самой поджелудочной может активизироваться своя же микрофлора. Я в каждом эфире говорю, что у человека ее 450 видов, и вот она может активизироваться, вызывать воспаление, как острое, так и хроническое. А вот, вот уже от вида вот этой микрофлоры, этих микроорганизмов, которые вызывают воспаление в поджелудочной, зависит ее тяжесть. То есть если активны простейшие за счет простейших, это один вид панкреатита, там бактерии, другой вид панкреатита, вирусы. Это уже третий вид панкреатита, самый тяжелый. То есть диагноз один – хронический панкреатит, mm -hmm. а почему-то по тяжести он протекает по-разному. Mm -hmm. Поэтому мы успешно справляемся со всеми этими разновидностями почему? Потому что используя для лечения современную гомеопатию, что делает гомеопатия? Она, во-первых, восстанавливает гомеостаз органа, его иммунитет и стимулирует к тому, что орган вырабатывает антитела и макрофаги. На ту микрофлору, которая вызывает эти воспалительные процессы, лабораторно их обнаружить фактически нереально. Угу. Почему 450 видов, и они же находятся не во всем организме, а, а только конкретно в, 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 в поджелудочной в данной ситуации. Хотя если говорить о воспалительном процессе в любом органе, там точно такой же механизм может быть, потому что воспаления без инфекции не бывает, то есть это касается и мочеполовой системы, угу. кишечника, легких, хлороорганов и так далее. Но мы сейчас говорим о поджелудочной mm -hmm. железе. Поэтому я продолжу симптомы, которые могут говорить о хронической патологии в этом органе. То есть я уже перечислил это боли в левом подреберье, в области желудка. Дальше боли в области сердца могут присутствовать при нормальной кардиограмме, то есть так называемой кардиологии. Mm -hmm. Причина – та же поджелудочная железа. Влияние очень огромное этого органа на сосудистую систему, потому что именно хронически застарелый процесс поджелудочной железе может приводить к повышению нижнего артериального давления. это уже серьезно и формировать такие аспекты как начало гипертонии либо уже саму гипертоническую болезнь. Поэтому у... и многие пациенты говорят, вот я как бы нарушил диету и у меня повысилось давление нижнее. То есть взаимосвязь существует прямая. Поэтому э, поджелудочная также имеет отношение к сердечно-сосудистой системе, как э, очаг. Э, то дальше. То, когда при переедании начинает болеть голова, это тоже можно... Ну, сварить, ну связывать с, с органами поведать. пищеварения, uh -huh. скажем так, потому что источник может быть не обязательно в поджелудочной, uh -huh. в желчном, в кишечнике и так далее. Идет интоксикация, uh -huh. она влияет на вегетативную нервную систему, та, в свою очередь, uh -huh. вызывает спазм сосудов головы. Поэтому как бы очень многие хронические воспалительные процессы, они проявляют себя опосредованно. но для этого нужна целая передача, чтобы отдельно как бы все эти взаимосвязи отследить. Они очень хорошо описаны в восточной медицине и у меня в центре мы пользуемся именно этими концепциями, потому что по опосредованным симптомам я уже могу судить, где находится источник которые вызывают данное нарушение, в частности, та же головная боль, mm -hmm. вегетососудистая дистония, даже кожные какие-то проявления и так далее. Вернемся к поджелудочной. Значит, какие еще могут быть симптомы, говорящие о хроническом панкреатите? От органа ведут нервы к позвоночнику, поэтому хронические воспалительные процессы в органах могут по этим нервам вызывать спазм мышц спины. То, что как бы называется у людей остеохондрозом настоящий источник все таки внутренние органы они а так как бытует мнение что позвоночник просаживается сам по себе от возраста источником являются внутренние органы поэтому импульсы идущие на спину вызывают спазм мышц спины ущемление корешков у деток очень часто хронический холецистопанкреатит он дает просто нарушение осанки. Сколи. Вот ребенок скалиозы, ребенок сутулится, его ругают, думают, что все дело в компьютерах. И, Безусловно, это парты, все, все, да. Но напоминает. в основном, если он угу. так сидит, это, это удобная для него функциональная поза, потому что идет постоянный спазм мышц спины. Поэтому нарушение осанки. У взрослых это уже проявляется конкретными болями в позвоночнике, в частности, если мы говорим о холецистопанкреатите, это между лопатками и вообще шейно-грудной отдел позвоночника. Угу. Вот, поэтому как бы поджелудочная она имеет очень огромное влияние на весь организм и, в принципе, мы успешно справляемся с лечением этого органа. Почему? Потому что в лечение включается не только лечение самой поджелудочной, а и лечение сопутствующих нарушений, которые на нее влияют, в частности, печень, желчный пузырь, желудок и тот же кишечник. Угу. То есть, невозможно вылечить один орган отдельно? Безусловно, и взаимосвязь есть. Підхід, так? Я хочу сказать, чтобы люди понимали, что э, все знают, мы развились <кх> из одной клетки. То есть в процессе развития формируются в организме тесные взаимосвязи. То есть мы условно разбили организм на мочеполовую систему, сердечно-сосудистую, бронхолегочную. Соответственно, узкие специализации существуют в медицине. Но тем не менее... Когда развивается организм, в нем закладываются между органами очень тесные взаимосвязи. Почему трудно вылечить хронический воспалительный процесс, либо невозможно, как считается? Угу. Потому что источником, который вызывает нарушение в каком-то органе, может быть хроническое нарушение совершенно в органе, в другой системе даже. То есть если мы говорим о неврологических проблемах, а источник может быть в мочеполовой системе, в желудочно-кишечном тракте и так далее. Соответственно, нужно знать эти взаимосвязи, и мы этими концепциями очень успешно пользуемся уже многие годы. Ще невід'ємна частина усієї травної системи, якщо там щось не гаразд, це однозначно відчувається на усьому організмі. Це кишківники, так звані дезбактеріози. І е, цей діагноз чомусь дуже часто ставлять саме конкретно діткам або дітям вже в такому підлітковому віці, е, чомусь важко їм дається пристосування до сьогодення і їжі, яку. из спожевать, я думаю, это тоже свой вплыв имеет. Что вы с этого привода скажете, чем вы это конкретно с целью? Дисбактериоз – очень распространенная патология, это как бы активизация патогенной микрофлоры в кишечнике. И весь вопрос, почему она себя там так вольготно чувствует, потому что очень многие пациенты обращаются, говорят лечим, лечим, принимаем нормальную флору, она не приживается, пьем пробиотики, тоже не помогают и так далее. Нужно понимать, что как бы, кишечник он тоже имеет свою иммунную систему, и он держит под контролем попадание патогенной флоры. Вплоть до глистной тоже инвазии. Я всегда приводил пример такой, что клубника на рынке половина имеет яйца аскорид. Клубнику кушают все, аскориды не у всех. Почему? Если здоровый кишечник, он благополучно держит это под контролем и убирает любую патогенную инфекцию. Если он ослаблен, то там легко приживаются патогенные микроорганизмы. За счет чего это происходит? Безусловно, на кишечник огромное влияние имеют те же органы пищеварения, о которых мы говорили только что. То есть желчный пузырь, печень, желудок, если пониженная кислотность, воспалительные процессы в поджелудочной могут приводить к такой патологии, как ферментопатия, очень характерная для тех же деток сейчас, то есть нарушение выработки ферментов, и все это в совокупности ведет к тому, что в кишечнике преобладают бродильные процессы, то есть плохо переваривается пища. Это первая предпосылка. Ну и плюс воспалительные процессы в этих органах, они влияют на иммунитет и на здоровье кишечника. Соответственно, для того, чтобы вылечить дисбактериоз, то есть у нас, например, в клинике подход такой, что лечение тогда проводится и первоисточника, который влияет на здоровье кишечника. Кстати, воспалительные процессы в мочеполовой системе тоже могут ослаблять кишечник. В малом тазу находится угу. большая его часть. И нужно очень хорошо видеть источник, и как бы не убрав источник, будет ослаблен кишечник. Угу. Поэтому мы лечим параллельно желчный печень, поджелудочную, восстанавливается выработка ферментов. Если есть воспалительные процессы в мочеполовой системе, параллельно и они затрагиваются, и тогда приходит в норму работа кишечника, и уходит такая патология, как дисбактериоз. Очень часто обращаются пациенты с таким диагнозом, как энтероколит. Потому что дисбактериоз, мы всегда думаем, что это как бы была хорошая флора в толстом кишечнике, она стала плохой. Но мы забываем, что есть такой еще и тонкий кишечник, которого там целые метры могут быть. Это огромный орган, и там точно так же может существовать хронический воспалительный процесс. Это вызывать энтероколит со всеми признаками нарушения пищеварения. Я не буду их сейчас описывать. Вот, и поэтому ну, нажали, мы в комплексе, идет. да. В лечение включается еще и тонкий кишечник в данной ситуации в том числе. Угу. Ну, тонкий кишківник, наскільки я знаю, він взагалі потужний вплив на всю імунну систему. Механізм має, тому якщо там щось не гаразд, то ось він і загальний стан і постійні. Інтоксикація, Інтоксикація. імунітет угу. сніження, і на той же позвоночник може давати. Угу. То, що я розказував вище механізм. Болі в шейному відділі – це кишечник, як я говорю сразу. Як би воно дивно да. не звучало да, на перший да, погляд, але по же, це саме так. Угу. Ось е, момент цікавий з того, що ви розповіли. Е, я зрозуміла, що в принципі е, можна довести імунітет конкретного органу, так, називаємо це так. Ну, це так, так. просто говориться. гомеостаз називається. Ну, ну давайте так простіше одна. для людей, да, тому не зрозумілі, що... що Так, да. щоб цей орган виздоре виконував на сі 100% своїх функції. Але на сьогодні там не всі ліки можуть достукатися і проникнути настільки глибоко, так, для того, щоб допомогти людині. Ви говорите про те, що гомеопатія це робить, яким чином? Тобто, які переваги саме. Да, я да, я первый скажу, що ми сучасну гомеопатію для лікування, тому що той, хто пользовался класічною, должен розуміти, що у нас вона немножечко друга. Угу. Я сейчас расскажу разницу чуть-чуть попозже. Значит, почему гомеопатия лечит то, что не может достучаться в фармпрепараты очень многие? Дело в том, что во многих передачах я говорю, что у нас человек воспринимает здоровье по наличию болевых симптомов. То есть орган не болит, значит я здоров. Ультразвуковое обследование не показывает, значит я здоров. Но просто я скажу, как бы не буду читать большую лекцию, мало времени, но так, чтобы понимали механизм воспаления на клеточном уровне, какое начинается воспаление. Вот берем клетку любую, так вот нарушение проницаемости клеточной мембраны это вот первичный механизм воспаления. Как э, ультразвуковое обследование может показать нарушение проницаемости мембран? Исключить опухоли, да, размеры органа, а -а -а. да, согласен, то есть. Это первый аспект. И вот это нарушение, оно может существовать годами, а то и десятками лет. То есть воспаление есть, человек не догадывается. Есть только опосредованные симптомы, часть которых мы сегодня обговорили. То есть со стороны вегетативной нервной системы, сосудистой, кожи и так далее. Поэтому гомеопатия работает как раз на уровне восстановления проницаемости клеточных мембран. Это раз. Во-вторых, мы подбираем гомеопатические препараты по активным точкам. Для, почему? Потому что любое нарушение в органе вызывает изменения в этой точке. Именно по точкам можно видеть, где воспалительный процесс и нарушение, если нет никакой клинической симптоматики. Следующее. При лечении обязательно учитывается взаимосвязь органов в организме. То, о чем мы говорили выше. Нельзя лечить какой-то хронический процесс, не затронув источник его развития в другом органе. Поэтому в лечебный рецепт одновременно включается лечение, там, допустим, и мочеполовой системы, там, печени, и бронхолегочной системы одновременно. Дальше при этом отсутствует абсолютно химическая нагрузка на организм, что тоже очень важно. Mm -hmm. То есть что получается? Идет восстановление в целом организма при лечении современной гомеопатии. Чем она еще удобна, она э, удобна для работающих людей, потому что многие, кто лечился классической, знают, что это ну, нужно носить таблеточки с собой, принимать каждые три часа. Наши препараты принимаются раз в сутки, поэтому у нас лечится очень много иногородних. Угу. То есть они могут встречаться с врачом только раз в месяц. Поэтому приезжают люди фактически со всей Украины, 60% у нас иногородних пациентов. И учащиеся тоже могут себе позволить, потому что прием препарата всего лишь один раз в сутки. Вот вкратце все... Ну, Нюанси, переваги, нашої переваги, переваги ви щойно назвали, а ось люди, які слухали сьогоднішню нашу розмову, нехай вже самі висновки з цього всього і роблять Безусловно. Правильно? особисто безусловно. для себе. Спасибі вам за розмову. Спасибі Я нагадаю, що гостем нашої студії. Був, сьогодні був Олег Володимирович Дідевич, директор клініки терапії доктора Дідевича. Я ж з вами буду прощатись. Це був проект П'ятий Елемент. Залишайтесь на п'ятому. Побачимось неодмінно.